Ребята, всем привет! Сегодня у нас 11 февраля. Через 2 недели приблизительно начинается у нас взяток главный. Ну так, только начинается, а так то через 2,5-3 недели. Вот, и пришло время немножко выровнять семьи. Сегодня я буду выравнивать семьи. Допустим, вот эта семья, я знаю, что она сильная. Вот, эти семьи немножко послабее. Я проверю, есть ли достаточно пчелы. Очень важно не перестараться и не дать расплод в семью, которая не может его обогреть. Поэтому я сейчас проверю, есть ли достаточно пчелы, чтобы обогреть расплод, который я им подставлю. Расплод я буду подставлять на выходе. Печатный расплод на выходе. Сейчас я проверю, есть ли у них достаточно для этого пчелы. Если есть, то буду подставлять им сильные семьи по рамке расплода. Так, давайте посмотрим, что у нас происходит там. Так. Были у нас сейчас дожди, налила воды кучу. Так, пчела сидит на крайней рамке. Сейчас я вам покажу. Поэтому, скорее всего, что можно будет подсилить. Так, вот столько пчелы здесь. И вот натаскали нектару свежего. Вся рамка с этой стороны нектаром забитая. Так, пчелы много, поэтому я думаю, не будет проблем подсилить их. Они максимум... Ага, вот матка засеяла тут яйца. Это я вот вижу, что матка засеяла тут яйца. Вот и матка ходит. Вот ходит наша маточка. Так, сейчас посмотрим. Может быть, у них у самих достаточно расплода и не надо будет их подсиливать. Так, сейчас семья находится на 7 рамках. Печатный расплод, шикарный сплошной печатный расплод. Вторая рамка расплод печатный и открытый расплод. 2 рамки и еще 1 рамка яиц. Так, смотрим дальше. Еще, может быть, даже и не получится к ним подставить, потому что пчелы не будет для дополнительной рамки расплода. Так, расплод. 3-я рамка. Пчелы пошли гнать расплод, набирать силу к медосбору. Это рамка вощины, наверное, я им подставлял. Да, это была рамка вощины. Отстроили ее. Сейчас посмотрим, что у нас тут. Яйца есть. Есть яйца. Так. Получается 4,5 рамки расплода у них. И медовая рамка. Полнометная. Килограмма почти 2. Сюда мы не будем подставлять, ребята, расплод. Не в данной ситуации, потому что у них достаточно своего расплода, и пчелы как раз то количество, которое может его обогреть и выкормить. Поэтому мы не будем сюда на данный момент ставить расплод и подсиливать. Оставляем их так, как есть. Максимум увеличится количество пчелы, вместо того, чтобы давать сюда дополнительную рамку какую-то пустую или вощину. Я им дам сюда расплод в следующий раз. Через недельку у нас вот сейчас будет 2-3 дня солнца, а потом у нас пойдут дожди 5 дней. Вот после тех дождей я 100% сюда приду, у них будет уже много пчелы,
я сюда приду и дам им рамку расплода дополнительную с этой семьи. Вот, смотрим дальше. Теперь смотрим тусим, что у нас тут происходит. Что-то пчелы не видно. Не летает, а не летает. Сейчас просто чуть-чуть пасмурно стало. Так, смотрим. Что у нас тут? Так. Сидит на 6 рамках. Крайняя рамка есть пчела. Тяжелая рамка медовая. Полностью все запечатано. Так. Мед есть у них достаточно на ближайшее время. Я, кстати, люблю, чтобы к началу нового медосбора в улике вообще не было меда. Пчелы тогда приносят полностью молодой мед. Так, тут рамка, вот видите, столько пчелы, мед по краям, а посередине рамка яйца и одно-двудневные личинки. Кстати, матка не тут случайно, яйца же здесь. Нет, матки тут нету. Так, смотрим дальше. Одна рамка расплода. Смотрите, какой расплод шикарный, сплошной. Вот, закрытый. И тут то же самое. Матка сеет шикарно, просто шикарно. Так, просто отводки были слабые осенью, поэтому не успели полностью развиться. А матка-то сильная. Причина не в матке, а в слабом отводке осенью. Ну ничего. Мне больше расширяться пока не надо. Поэтому этой осенью пойдут все сильные отводки. Не отводки, а семьи в зиму. Тоже полноценная расплодная рамка. Уже 3 рамки расплода, как видите. Яйца. Вот там, где открыто, там яйца. Так, отойдите. Отойдите. Так. Рамка расплода. Есть трутовая часть, но это ячейка там трутневая. Эту рамку явно надо будет выбраковывать. Вот ходит маточка. Вот. Может быть, увидите ее с меткой красной. Отлично. 4 рамки расплода уже здесь. Так, отойдите. Так. И вот тут у нас медовая, наверное. Если медовая вся будет в пчеле, я сюда обязательно даю рамку расплода. Так, что у нас тут? Медово-перговая рамочка. Вот, медово-перговая рамка. Вся в пчеле. Расплода нету, да. Сейчас я сюда им дам рамку расплода. А пока что мы их прикрываем. Вот так вот. Все. Идем дальше смотреть. Теперь посмотрим эту семью. Семья сидит на 8 рамках. Крайняя рамка, пчелы мало. Вот так вот пчелы на крайней рамке. Но эта семья сильненькая, мы вряд ли сюда будем расплод давать. Но проверим состояние. Так. Столько пчелы. Мед, нектар свежий нанесли. Очень хорошо. Так. Матка ходит, вот маточка. Вот маточка ходит, красавица. Рыженькая, помеченная. Вот. И тут расплод уже есть. Все понятно, все правильно. Так и должно быть. И тут расплод. Рамка расплодная. И немножко меду. Так. Одна расплода. 2 расплода.
Вот, выходит, и там уже засеянный однодневный червячок. Аккуратненько, чтобы матку не придавить. 2 расплода. Три расплода. Видите, какой расплод. Сплошной хороший расплод. С этой стороны расплод на выходе. То есть в эту семью, по сути дела, можно даже дать рамку вощины, пускай строит. Так, 3 расплода, 4 расплода. Расплода, это скорее всего будет 5-я расплода. 5-я расплода. Эту семью можно не подсиливать, они сами к концу февраля выйдут на 2 корпуса. И тут у нас нектару немножко, перга и без расплода. Дам сюда рамку вощины. Вот сюда сейчас дам рамку вощины. Как я уже говорил, в этом году у меня задача обновить все гнезда. Все, эта семья не нуждается ни в какой помощи. Она сама себя выведет на 2 корпуса без проблем к концу февраля. Все, как сказали, сейчас сюда дам только рамку расплода. Я уже сказал, эта семья должна быть сильная. На 10 рамках сидеть уже я им. В прошлый раз 3 числа давал 2 вощины. Сейчас посмотрим, отстроили они их или нет. Гость у нас, видите, какой? Вот он. Ну давай, выходи. Вот он. Друг наш. Зачастую под крышкой их можно встретить. Так. Смотрим, что у нас тут происходит. Семья сидит на всех 10 рамках. Крайние улочки, по-моему, еще не заняты. Вот. Посмотрим, сейчас отстроили они, не отстроили. Вот. Как мне подписчик сказал, всегда надо доставать 2-ю. Достаю 2-ю рамку. Это, по-моему, вощина, которую я подставлял. Сейчас посмотрим, отстроили, не отстроили. Так, я, по-моему, одну сюда вощину, одну сюда вот поставил. Так. Вощину отстроили полностью. И есть яйца тут. Есть яйца. Так, но яйца пока только вот с этой стороны я вижу. На белой вощине тяжело очень видеть яйца. Очень тяжело увидеть яйца на белой вощине. Не привез с собой рамкодержатель, к сожалению. Так. Опа. О, а матка ходит на крайней рамке. Пожалуйста, смотрите. О том, что я и говорил, что у нас матки часто могут зайти на крайнюю рамочку. Тут трутневая ячейка, она ее засеяла. Ёлки-палки, ну ты даешь. Нам трутней не надо. Ладно, зато теперь можно спокойненько перебирать рамки. Матку видели. Можно спокойненько перебирать рамочки. Расплод. Вижу уже червячки. Открытый расплод. Яйца. Вся рамка червячки и яйца. Одна рамочка полная. Вместе с той вощиной, что отстроили, будет полная рамка расплода. Тут должно быть сейчас 6-7 рамок расплода, наверное. Смотрим, 2-я рамка, расплод. Расплод. Поверху трутень. Рамки надо менять, обязательно менять. Как 2-й корпус буду ставить, буду менять рамки. Так. Это вот вощина, которую они отстроили в этом году 1-ю. Смотрите, уже закрытый расплод. А по краям открытый расплод.
3 рамки расплода. Вот что происходит, когда вощина свежая, матка не засевает там, где проволока идет. Но второй раз, когда она уже сеет, то она уже засевает полностью все. Поэтому не надо бояться, когда первый раз матка не засеяла там, где проволока. Это нормально. Так, 3 рамки расплода полных у нас. 4-я рамка на выходе. Вот эту рамку я, скорее всего, и отдам в ту семью. 4-я рамка полная на выходе. Запоминаем, где она находится. Она у нас следующая после вощины. 4 рамки расплода. Пять рамок расплода, тоже трутневые чуть-чуть, но не страшно, это мы будем менять рамки. 5-я рамка расплод. Расплод тоже на выходе. Можно и эту отдать, по сути дела. Короче, одну из этих двух можно отдать в ту семью, подселить. Так, 5 рамок. Семья сильная, очень. 6 рамок расплода. Я не удивлюсь, если на той новой вощине тоже отстроили и тоже засеяли. 6 рамок расплода. Это полных, я не считаю ту вощинку, что там яйца. Тут вон все в яйцах. Отстроили, вот видите, тоже с 3 числа вощина. Все отстроили, яйца, а тут уже даже на молочке, расплод на молочке. 7 рамок расплода. Сами понимаете, что если у них сейчас не отобрать одну рамку или не вывести их на второй корпус, то к 20 числам они пойдут в роевое. Так что сюда сейчас я отбираю одну рамочку и даю вощину им. Все, закрываем. Опа. Кормов им хватает. Может быть, на этой даже есть расплод. Сейчас посмотрим. Всякое может быть у нас. Нет, полностью медовая рамка. Полностью медово-перговая рамка. Отлично. Эта семья уже не то что на 100, на 200% готова к тому, чтобы выходить на второй корпус. Так, все. Теперь забираем у них одну рамочку, стряхиваем и вместо нее даем одну рамку вощины. Сказали, сюда будем подсаживать, правильно? Правильно. Вот у нас готово место для подсадки. Пчелу я оставляю здесь, мне она не нужна там. Сейчас аккуратненько стряхиваем. Так. И даем сюда. Я думаю, у вас там должно быть видно. Если нет, то просто даю. Как вы видели, я дал им сюда рамку расплода. То есть сейчас эта семья сидит на 7 рамках. Вот. По сути, можно всем этим семьям дать по одной рамке вощины на крайнюю, чтобы если пчела вышла, чтобы у них было на чем сидеть. Так. Все, сейчас сюда даем, возвращаем семье рамочку с яйцами. Вот так. Вот. Возвращаем им. Кстати, скоро я буду через неделю забирать уже эти все полосы.
Все, и даем сюда им вощину. Все, теперь, как только дожди закончатся, через следующий вторник где-то у нас должны закончиться дожди, я приду и на эту семью уже буду ставить второй корпус 100%. Может быть, даже и заберу у них еще рамочку или две расплодов, может быть, в ту семью или в эту семью опять же. Вот, и дам им вместо них вощину. Все, закрываем. Все. Ветра сегодня нету, хорошо работает, клеенку не сносит. Итак, я решил, что все эти семьи я сейчас дам по одной рамке вощины к ранню, потому что сейчас у нас будет больше недели. Я не смогу сюда подойти, а пчела сейчас повыходит, печатный расплод. И им нужно где-то сидеть, чтобы их не пережать, чтобы они не зашли в роевое состояние. Я им сейчас каждой дам по рамке вощины. Все, вот так вот, по сути дела, я сделал беглый осмотр. Семьи будут готовы к медосбору. Подсилил, который забрал отсюда рамочку. 3 вощинки. Сейчас поставлю все 3 семьи, потому что расплода у них уже довольно-таки много. И на выходе. А я не смогу сюда прийти до следующей среды, наверное. Итак, обратите внимание, я не ставлю между расплодом и медовой, как я ставлю, когда в развитии. Я им ставлю ее за медовую, самой крайней. Почему? В случае, если сейчас пчела выйдет, им будет не хватать места, они смогут сидеть на той вощине и при необходимости отстраивать ее. Вот, это будет и знаком мне, что они уже расширились, и можно еще расширять, во-первых. И во-вторых, они не зайдут просто в роевое состояние. Так, сейчас я поставлю точно так же, поставлю в те 2 семьи. И проделаю все остальное со всей пасекой. Проверю, где можно добавить рамку на выходе, чтобы усилить семью. Где нужно забрать рамку, чтобы не зашли за эту неделю в роевое состояние. И таким образом я выровняю все семьи так, что к 25-28 февраля, 27 февраля они выйдут все на второй корпус. И все, что мне надо будет, это приехать, поднять, так как я хочу обновлять гнезда, поднять часть рамок наверх, во второй корпус, вниз поставить опять же вощину, но не в разрез, по краям. Пчела по необходимости будет их отстраивать, матка будет засевать. У меня есть достаточно в этом году и сушки белой, поэтому я поставлю, может быть, сразу по одной сушке, для того, чтобы дать матке место, где сеять. И хочу обновить просто в этом году все гнезда. Что у нас тут? Есть куда дать расплод? Некуда. О, тут 10 рамок. Так. Семья сильная, разовьется сама. Так. Смотрим. На крайней рамке сидят пчелы. Можно дать им расплод. Сейчас посмотрим, сколько у них своего расплода. Мед. Медово-перговые. Пчелы есть достаточно, если что, дать рамку расплода. Так. Расплод открытый. Яйца. Открытый расплод и яйца. Матки не вижу. Нет, не вижу. Закрытый расплод. Сейчас вот была неделька теплая, пчелы рванули по-страшному. 2 рамки расплода. 3-я рамка расплода.
матка ходит. Вот маточка ходит. Видите, рыженькая. 3 рамки расплода. Четыре рамки расплода. Печатный расплод. Хороший. Так, надеюсь, что тут нету расплода. Тут нету. Да, нету расплода. 4 рамки расплода. Сюда сейчас я ставлю 5-ю рамочку. Итак, вот такая вот рамочка расплода. Немножко медика даже есть. Ставлю ее сейчас пчелкам. Будет 5 рамок расплода. И опять же, эта семья 100% к 20 числам февраля выходит на 2 корпуса теперь. Все шикарно. Отличная семья. Пускай продолжает развиваться. Так, девочки, отойдите. Все. Подсилили. Я думаю, там еще одну семью можно подсилить. Сейчас посмотрим. Давай. Так, семья на 9 рамках. Крайняя рамка пустая. По-моему. Пустая рамочка. Немножко нектару. Так, эта семья немножко послабее, поэтому 100% я думаю, сюда им дадим рамочку. Так, вощинка. Вощинку с этой стороны оттянули. Яиц нету, нектар набрызгали. Хорошо. Опа, чуть не упал. Так. Рамка расплода. Расплодная рамка. Хорошо. Так, одна. Вторая расплодная рамка. Печатный расплод. Тоже за эту неделю пчелы выйдут. Пока дожди будут. 2 рамки расплода, вы сами понимаете, что это значит. Пчела уже менялась, переменялась. Опа. 3-я рамка расплода. На выходе плюс яйца. Яйца. Там, где пусто, там яйца. 3 рамки расплода и яйца. Так. Четвертая рамка расплода. Вот матка ходит, тоже рыженькая. Четыре рамки расплода. Так. Посмотрим, что на этой у нас. Яйца. Яйца и пирога и яйца. Так. Вот теперь думаю, хватит ли пчелы, чтобы обогреть это все. Смотрим, тут вот столько пчелы. Эта пчела уйдет с этой рамки, если надо будет греть. Так. Так. С вощины пчела уйдет, если что. И плюс есть пчела в полете. Да, будем сюда давать рамку. Хотя тут 4,5 рамки расплода. Дадим им рамку на выходе расплодную. Вот, пускай увеличивается. Хотя я сейчас еще проверю там. Эта семья немножко злая. И они мне могут немножко надавать. За то, что я к ним лезу вот так вот без спросу.
Надо с ними поаккуратней. Да, скорее всего, может быть, даже сюда я дам. На крайне сидят. Сидят на крайней рамочке. Пчелки немножко. Немножко совсем. Так, следующая рамочка. Медовая. Медовая. Пчелы достаточно, чтобы перейти, если что, на расплод и обогреть его. Так, смотрим, сколько расплода нам важно. Одна рамка расплода печатного. Вторая рамка расплода. Третья рамка расплода. С этими надо аккуратней. Они могут и в нос дать. Четвертая рамка расплода. Эти немножко злые. Пятая рамка открытый расплод. Матка ходит. Ну, матка тут немножко темнее. Вот, смотрите. Это уже не совсем итальяночка. В следующий раз я от них брать не буду. Видите? У нее кончик хвоста немножко темный. Вот. Это уже не совсем итальяночка. И поэтому, может быть, они излобливые. Поэтому я от них вряд ли буду брать. Но еще посмотрим, как они себя покажут на протяжении года всего. Так, 5 рамок расплода. Пчелы достаточно, чтобы я дал сюда еще одну рамку. Там тоже 5 рамок. Вот, ну, да, я сюда дам. Вот такая рамка расплода. Расплод на выходе. Пчелы достаточно, чтобы обогреть. Вот. Вот тут вот открытый расплод, я не ставлю его на край, а на край ставлю эту рамку. Будет теперь тут у нас 6 рамок расплода. И можно сюда смело давать вощину, потому что когда расплод выйдет, чтобы им было где работать. Сейчас добью этот корпус до 10, сюда даю вощину, туда даю тоже вощину и все. Опять же, даю им одну рамку вощины, чтобы им было чем заниматься. Пчелы много должно выйти сейчас, чтобы было где им сидеть, чтобы не заходили в роевое. Вот, я им даю вощинку. Все, ребята, это семья укомплектована. Я уверен, что к концу февраля я их вывожу на 2 корпуса, и с начала медосбора они у меня начнут работать сразу на мед. Сейчас вторую рамочку ставлю тоже. Вот сюда, в эту семейку. Семейка получается тоже полностью укомплектованная. Там вот вощина. Ставлю им еще одну вощинку, чтобы у них было чем заняться. Все. Можно было сюда оставить. Пусть будет, все нормально. Расплода там нету. Пчела, если надо, выйдет на расплод. Все. Эта семья тоже укомплектована. Тоже к концу февраля она выходит на 2 корпуса. И будет уже работать по медосбору. Итак, все укомплектовали. Теперь я уверен, что эти семьи повыходят на 2 корпуса. Все мои семьи, я уверен, выйдут на 2 корпуса к концу февраля. Как раз когда у нас начинается медосбор. Итак, всем
Пока, удачи. Кому понравилось видео и было полезно, ставьте лайки, поддержите меня, поддержите канал, чтобы было желание продолжать снимать. Кто не подписался, подписывайтесь. Обещаю в этом году снимать много видео. Надеюсь, будут все видео полезны вам. Все, всем пока.